Владимир Петрович, будьте так любезны. Е -е -е. Да, да ладно, ну. Не, ну как а нельзя. Нет. Это ограничение права на защиту. У каждого договор. И подставных рады адвокатов. Бюро Томского точно не могут этого И национальные ассоциации тоже. Владимир Петрович ты вот у него лично. Владимир Петрович, что заминка. Да. Другой человек. Но если в начале правильный что, говоришь, то, что коридор, можно свою проблему, свою проблему переложить на пропусков. На ваши... Смотрите, как я сейчас... На ваши руки. Да. Оп! Спасибо. Это потому что вы мои передачи смотрите. Солодка, да. что да. Ну, что делать? Я? Созового. У тебя ворону. масса ворону. еще как бы но... не добралась. Ты не настолько сладень. <связь> И соответственно <связь> И... так. Все бокал пойдет, за все да. мертвы будешь, да? Юра? Матейчук, Юра, Юра! Матейчук, где там? Здесь. Да, Юра, подождите, Юра, тут ситуация.

один определиться с Кюрским так адвокатом, если он не может принять у себя. Не, не Не, Мы сейчас ждем сюда тогда следака, как бы. Вот. Будут... если не дает а, разрешение, не, мы активируем о том, что следователь дал указание не допуск адвоката. Да, Виталий просто немножко глухой на ухо Это нормально. Так слышно, я тоже. У всех есть договор. Давайте, хорошо, Давайте, давайте, да. Владимир давайте, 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 сюда, да, да, да. со всеми договора давайте, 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 давайте,

то есть, смотрите, давайте тогда так, подойдите сюда, пожалуйста, давайте тогда зафиксируем. Усиков дал распоряжение не выписывать пропуска на адвокатов, которые ну, а явились для, для оказания Сейчас, помощи. Помощи без да? То есть, покажите, пожалуйста, покажите, сейчас пожалуйста, подойдете. список. Поле да, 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 да. да, да, да сейчас а вы ответьте да. на вопрос: почему, как бы Усиков а решил Усиков. не допускать. Понял, Усиков, с ним не общаться, но там, Усиков и... сказал, что отправил ну, вас. Нет. То есть, вы он кто по придет, этому делу? След, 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 Следовательно. Следователь. Который хотел купить, да. Вы следователь, да? да? Который хотел купить. А как вас зовут, чтобы мы уже что то страна... понимали, Мы, мы Единственный еще... человек, который да. не за ногу подействует. Не, ну мы же не можем отойти, Юр, нам нужны пропуска. То есть нам... просто мешать да. Не, ну мы не мешаем, мы... Юр, а что за дело хоть? Нет, ну, делай, серьезно. Вы еще не подождите, еще же не Нет, суд какая ситуация? Обычно, я, Обычные, не, могу Послушайте, вот смотрите, вы как работаете? За зарплату, правильно? Сейчас придет следователь. Подождите, Юр. Если, Юр. Если, придет следователь, Послушайте, да, я вас слушаю. Наш коллега, Тарас Беспалов, адвокат, Говори, да, да, пацаны, решает, меня да. же вызывают. Вызывают да. как раз по мы тому приехали, делу, да. где он оказывал правовую да. помощь. А мы приехали договора подписали. Но да, мы же да. тоже оказать правовую помощь. Ну да, послушайте. Да. послушайте. Да. послушайте. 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 Да. Но вы же за зарплату. Да. А у нас по часов да. я что спрашиваю, какое дело? Вот, может, может... Лоб, Да не, вы не поняли. Понял. Да. Что да, за да. дело, я спрашиваю. Может, дело сложное, может, мне Тарасу выставить больше. Он же А я вас спрашиваю, вы же честный следователь? Я говорю. Вы честный следователь? Может, вы еще сами не Надо еще им 20, 20 адвокатов. Вас пустят, ну то есть вы подписали. Нет, было... Начнем подождите. Дело сложное или нет? Да, да Сложное. Да, сложное. Да, да, Все, да. хорошо. Я как бы взял пока за сложное. Там, не за не очень было. сложное я не брал. А вы а так... скажите, в Тараса печалька или нет? Или там... Печалька. Там... Ну, я думаю, что там грустно. Нет. Он же как котел. На рел и оп! А да. как правильно? Вы предлагали ему правильно? Нет, мы ничего не предлагали. Как это? Мы сказали, что они ну, не законно. А он да, не закон, А он, знаете, как говорится, это, это все законно закон. с моих с моей стороны. Ну, а как управляющий партнер может не знать, как законно, как незаконно? Вот я не знаю или как, может знать или не там. может знать. А у кого идея родилась Какая вот, идея? Тараса Допашева, допросить? Есть, допросить. А допросить. Идея. кто еще в группе участвует? Кто решение ну, принял? Ну, вы есть... такое спрашиваете, так что ну, есть решение? Есть ли там, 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 там незаконные действия или все согласно незакону? Правильно, то что надо делать в этом случае? Не Сейчас свидетель он как бы одна у него функция. То, кто нарушил закон, так другая функция. А здесь, алло, получается, адвокат выполнял функцию, предусмотренную законом, фиксировал, говорим... фиксировал следственное ну, действие, как то положено, -то, а, -то, а его за... решили вызвать подоскать. А где а написано, а, не а не что, не что не должен не адвокат следователя? Статья 107 следователя там написано, нет, что Это все написано от вас. Ну, не касается нет, только что человек, получается, фиксировал все без разрешения следователя, правильно? А где написано, что должно разрешение? То есть, где написано? Где вот в законе об адвокатуре, Там написано как, 107 Почитайте, да. ну, що написано. на тиску рішення про фіксацію да, за допомогою Під час пряма особа, но, яка проводить а, відповідну слідчу да, да. дію. Ну нікакій заявлень о том, що подождите фиксация, яка не проводить а, особа не, проводила слідчу діяльність да, поводила, но заявлень заявлений да. о том, щоб можна було делать фіксацію не, не сказано. Покажіть, покажіть. покажи слід, покажіть, де сказано. Не, покажите, не, где я сказано, я понял, что в 107 должен адвокат спрашивать разрешение. Должно ну, быть не, не, а где сказано? Не, ну это не Где? Где написано? На это... Почему ну, официально? Потому что, что этого нет, это ребят. Это ну нет этого. 15 человек, я один, правильно? Вы со всех сторон начинаете не, мне. Нет, да спрашивать. я один говорю. Смотрите, О, вот. А вот здесь как бы сказано, да. что я адвокат профессии права, mm. мое право вчинять mm. будь-який тю mm. чу-чу-чу, вот. Там складати, да, да, допомагати, да, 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 збирати, да, да, да. застосовувати, угу. застосовувати технічні засоби, у тому числі для копіювання матеріалів Під час проведення слідчих фіксувати Ні, написано під час проведення слідфіксувати, написана да во на, фіксу, фіксувати угу. процесуальні дії, в яких він угу. бере участь. а так також хит судового заседания. Передбачено в законному да. Принятку. В данном да? случае он не да. написал, что... А где сказано, не написано, что... Не ну, ну, не где? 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 где, где в 107 сказано, что он, он должен поведомлять... Он же Да, просто. Ребят, ну, этого не сказано. Мы знаем, что человек может для чего-то... он. Так он для себя, для чего-то... У него с плохо. С памятью. Что для чего? Не, мы хотим оформить. То есть нам дают перепуску, че не дают. Мы для чего он, для того, он. Может, был... это на все стороны... Может, какое то было Это его. почему в это? В рамках своей идеи. А а как вы думаете, думаете думает, как пришел к вам? Ду... Ну, ну, Давайте так, ну, так. Что делаем с ведь Сейчас Откуда закройте, чтобы мы вам не мешали? Сейчас страшно, а, Извините, я хочу допроситься. Давайте уже закончим. Ну, давайте, мы что-то завтра. Допроситься? <связь> <Не> Допросишься. <связь> <надо>. Этого нет. <связь> как <связь> бы не Старший. должен адвокат, но он принимать решение, но не <связь> Вот раз. А во-вторых, по 65-й не подлежат допросу адвокаты. А тут он его вызывает. Не вообще плохо. Ну не субъективно. Ну почему субъективно? Читаємо. 65 не могут быть допитаны, как свідки адвокаты про відомості, які становлять адвокатскую О, А что такая адвокатская? Ні, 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 подождінь. Що таке адвокатська таємниця? Ні, я по закону. Ну так от читаю, що таке адвокатська таємниця? Будь-яка інформація, що стала відома адвокату про клієнта, а також питання, з яких клієнт, особа, яка відмовлена, звертався до адвоката. Зміст парад, консультації, роз'яснень, складення документів, інформація та інші я документи під час адвокатської діяльності процедура. Чи листя, що Это, це є адвокатська питання, що відмовляються від відповіді на вказане запитання заслужба, Це право відмовитись, а це все обов'язок слідчого. не допитувати но, взагалі. Ні, слідувачі не, не може його допитувати, не прав. може викликати. Якщо він це зробив, він перевищив свої. Ні, ми зараз ми зараз будемо записувати цю заяву. Викликати на стожда. Нам потрібно все прийняти себе. Це не вопрос. Ні, що Ні, хто це рішення той має нести кримінальну відповідальність да, за перевищення і за перешкоджання законній діяльності представника особи. Тобто нам треба встановити цю особу. Зараз ми її опитуємо, чи там рішення воно таке приймало чи не приймало. Викликаємо зараз там поліцію, проводимо затримання особи і якби там притягуємо до кримінальної відповідальності, тому що це робити не можна і воно прямо перешкоджає.